Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Лев. Второй прогноз на декаду, на 10 дней, с 10 по 20 августа. Давайте с вами узнаем, чего ждать или что прояснится. Вот скорее прояснится, тут такая ситуация и может у нас быть. Почему? Да потому что начало августа, а там больше про задержки. Ретро-Меркурий до 10 числа создает, ну, как для нас, некоторую паузу. Хотя у кого-то может показаться, что затишье, словно перед бурей. Я такое допускаю. Попутно хочу пригласить вас на свой сайт прочитать астрологический, именно астрологический гороскоп. Я оставлю ссылку в описании под видео. И я думаю, что ответов на ваши вопросы или подсказок будет больше. Так вот, в каком-то замедленном темпе с первых дней августа жизнь постепенно к середине месяца набирает ход. Вот мы как раз и смотрим с вами с 10 до 20 этот период. И я могу сказать, что то, что у нас как заморожено было, или то, что у нас было не осуществлено, а тут могло быть буквально как бы сбой договоренностей, поскольку телефон молчит, кто-то не откликается, или то, что было прежде, ну, может быть, и встречи какие-то тоже планировались. Здесь бесконечный какой-то перенос или неожиданный перенос. Но по части сбоя по ретро-Меркурию это может быть не просто сбой ваших дел, а это еще и внешние события, потому что транзит ретроградного Меркурия, а Меркурий у нас связан с информацией, с передвижением, коммуникацией, с электронными, кстати, системами, да. Уран все-таки в Близнецах, помним, да, планета-управитель Близнецов – это как раз Меркурий. Но есть здесь взаимосвязь. И на долгий период времени Уран вошел в Близнецы на 7 лет. Поэтому здесь могут быть сбои сами по себе, транспортные, сбои в электронных системах взаиморасчета. Можем деньги вовремя не получать, это тоже. Или информация приходит путанная и непонятно, как к этому относиться. Вот давайте, что прояснится. Первая карта. И вторая карта, что уйдет? Может быть, то, что ненужное, или какой-то даже вопрос, вы сами можете отказаться, или шаг за шагом вы постепенно все-таки за вторую декаду что-то сумеете подвести как к знаменателю. А что придет взамен? Достанем 3 карты, как 3 знака судьбы. С чем вообще будет связана ваша история, или что вам сейчас, вашему знаку зодиака нужно услышать, мои дорогие. Это как потоковая информация. Мы с вами живем в эпоху перемен. Второй знак судьбы. Я решила не задавать вопросы, а именно через вот такой альтернативный взгляд на наш расклад посмотреть, что же будет в эту декаду. И достанем карту совет, как с этим действовать, взаимодействовать. Итак, какой же вопрос у вас прояснится? А вот у вас что-то по двойке пентаклей. Это то, что касается взаимодействия, сотрудничества, может быть, и по работе все-таки пентакли. Но это точно так же может относиться к конкретному человеку, когда есть, опять же, тема вполне конкретная, и она касается финансов. Может быть, вы получили от этой персоны какое-то известие, и вы теперь, ну, может быть, напрямую это к вам не относится, а относится именно к человеку, но есть ваше взаимодействие с ним. И от этого взаимодействия каким-то образом может либо хромать, либо вас заставлять, ну, на разные мысли наводить. Что же мне теперь делать, к примеру, да? Именно финансовая ситуация. Есть взаимодействие и какой-то финансовый вопрос, тема, пусть даже это не совсем конкретно деньги, касается недвижимости или какой-то движимости, но, к примеру, автомобиля, или просто даже это будут какие-то важные бумаги, которые для вас открывают, ну, вот некоторые перспективы. Вот здесь что-то действительно еще пока что прояснится. То, что было двойственно, то, что походило, может быть, на какую-то игру. И тут, скорее всего, вы сами будете определяться с чем-то. Будьте внимательны, кстати, что прояснится. Возможно, вот этот вопрос, о котором вы сейчас думаете. У вас с 10 по 20 потребует от вас таких, знаете, быстрых, скорых решений. Все же по двойке пентаклей, хоть она и говорит вроде как
жонглер, да, он жонглирует двумя пентаклями и удерживает их. А тем не менее, это карта спонтанности, именно спонтанности, когда нужно быть, быстро собраться, куда-то отправиться, быть легким на подъем. Вот именно ключевая фраза «быть легким на подъем». И это к вопросу, что прояснится. Поэтому, значит, вы сами будете что-то прояснять или отправляясь куда-то, видя своими глазами, как происходит, может быть, в конкретной местности, обстоятельства развиваются. Или когда вы сами переговоры какие-то сможете осуществить, такие откровенные с человеком. Ну или пусть не откровенные, а просто получить дополнительную информацию. Но так или иначе какая-то запутанная ситуация у вас проясняется. И, скорее всего, это будет связано именно с деньгами. И по двойке пентаклей мы здесь все-таки что-то сохраняем. Мы здесь ничего не рушим, не реструктурируем. Мы продолжаем в том же духе. Но теперь мы уже пытаемся из сложившихся обстоятельств увидеть новые перспективы. Это не есть, как, знаете, мы все свели к нулю и начали строить что-то новое. Нет. Тут именно, может быть, это будет просто связано с конкретным человеком, ну, как сам по себе контакт или важная персона, с которой придется договариваться. И вы можете, ну, кстати, так в себе подметить такой факт, если раньше, допустим, какая-то тема при взаимодействии с этим человеком вас, ну, крепко цепляла или вам что-то не нравилось. Теперь вот эти эмоции сложные, а их нет. Есть какая-то конкретика. И многие для вас прояснятся вопросы, почему, к примеру, человек так поступал, или почему человек вынужден был, ну, может быть, какое-то время определенным образом себя вести. Вот я такое тоже могу допустить. Или вы понимаете, что да, вот сейчас у меня это по финансам. У меня сейчас вот именно такое положение финансовое. И мне нужно не то, что тут вот как-то кардинальным образом перестраивать, а суметь сохранить уже наработанное или то, что мы называем стабильностью, на что вы можете опереться, мои дорогие львы. И все же от этого оттолкнуться на будущий период. Вот какой-то непростой такой вопрос, опять же, запутанный. И вы должны быть словно маги-волшебники в конечном итоге. Тут ведь внимание к деталям от нас требуется. Иначе прожонглировать этими пентаклями не получится. Где-то карта говорит: не трать чересчур деньги. Есть такой момент. Как будто обойдешься двумя пентаклями. Ну, понятно, это условно, но когда эта карта выпадает, это не про крупные траты и покупки. Это скорее все то, что было запланировано, ну или ежедневные траты. Ну, видимо, обстоятельства таковы будут. И если мы говорим, что уйдет, вот правда, потому что, как, знаете, какая-то прежняя история финансовая, она претерпевает изменения. И если вы прежде на кого-то рассчитывали, мои дорогие львы, вот что уйдет, но явно какие-то планы по части доходов вам придется пересмотреть. Все-таки по девятке чаш это карта изобилия, процветания. Кто-то из вас скажет: да не было у меня этого изобилия, процветания. И я с вами соглашусь, сложное время мы с вами живем. Но тогда давайте будем реалистами. Я всегда расклады делаю так, как вот я вижу. Все же, если эта карта выпадает, что уйдет, придется пересматривать статьи расходов. Это правда. И все то, что я говорила по двойке пентаклей, сделать это совершенно необходимо. Вам как бы нужно будет, знаете, новую систему свою финансовую отстроить. Вот я вижу так. А предпосылки, они уже где-то, может быть, и в конце июля или начало августа. Все-таки я могу предположить, вот если нам поясняют, что прояснится, и рассказывая о какой-то прежней ситуации. То есть прояснится это уже мы предполагаем. Тот вопрос, который нам знаком. Вот чего он касается. Так вот финансов он и касается. И, может быть, это вы уже что-то узнали, но пока еще пытаетесь адаптироваться к этому. Вот, может быть, и такое. Так ладно. А что ж придет взамен? Ну, не расстраивайтесь, мои дорогие львы, потому что колесо фортуны вами управляет. Вот мне интересно, я хочу теперь немножко добавить дополнительных карт. Примите к сведению, балансировать придется. Это все то, что я говорила. Нам девушка изображена. Она танцует, тем не менее. Она счастлива, она рада, и когда колесо фортуны выпадает, это значит, нам фортуна
Высшие силы, назовите как угодно, теперь помогают, но нам нужно что-то ухватить. И я говорила, спонтанность, легкость на подъем. Это и по аркану где-то нас готовит пространство, Вселенная к тому, что что-то будет меняться. Да, перемены. И это не перемены на пороге, а вы уже в этих переменах. Может быть, вы ничего подобного не планировали, но некоторые обстоятельства жизни или обстоятельства, связанные с конкретными людьми, вам придется учитывать. Но для вас время перезагрузки, тогда, когда вы можете для себя сделать что-то очень хорошее. Не упустите шанс, ведь вот об этом говорит эта карта. А еще это карта скорости. Поэтому спонтанный маршрут или спонтанные какие-то возможности к вам приходят. И нетрадиционным каким-то путем, методом, ну, может быть, и предложения какие-то прозвучат. Или обстановка вокруг вас. Но все же по колесу фортуны перед нами открываются возможности. С чем это будет связано? Давайте достанем карту дополнительную. С чем вот это колесо фортуны? Что же такое придет? Ну, у каждого, понятно, свое. Ну, вот я уже больше даже не достаю карт. Поэтому вот эти первые две карты и все то, что я говорила, может быть, сложновато это было слышать или не очень приятно. Все-таки девятку мы чаш воспринимаем как благосостояние наше, да, или какая-то стабильность финансовая. Но вот, видимо, пересматривать-то придется, потому что это, знаете, как ситуация, отказаться от чего-то малого, чтобы получить что-то больше. И у вас два старших аркана, что придет, и солнце, и колесо фортуны. У каждого в своей сфере жизни. Нам не выпал младший аркан. А когда выпадает старший, понятно, тут нам говорят, у каждого свои сейчас приоритеты и задачи. Хоть и объединяет знак зодиака, но, согласитесь, жизнь она у каждого по-своему как-то протекает. Но примите к сведению, что внешние события, внешние обстоятельства, внешняя информация – это все на вас будет оказывать влияние. Знак судьбы первый. Да, по десятке жезлов мы буквально собираемся и куда-то уходим. Но это еще и та карта, когда мы сбрасываем с себя груз забот. Когда мы занимались какой-то многозадачностью, а потом мы приходим к выводу, что вообще-то для нас никаких бонусов не было. И кто-то из вас, мои дорогие львы, будет пересматривать вопросы работы. И не просто работы, ну, может быть, и через финансы, а когда вот как КПД, да, коэффициент полезного действия. Я выполнил, предположим, одну работу или я потратила определенное количество времени на какой-то проект. Мое участие, оно было такое безмерное, потому что мы всегда устаем. Это именно усталость. Но мы по десятке жезлов еще и баланс подводим. Словно говорим себе, ага, если я потратил или потратила столько усилий, столько энергии, времени, своих знаний, это тоже все ваши ресурсы. В конечном итоге ресурсов много потраченных, то какой эквивалент я получил или получила. И нам тут что-то явно не нравится, потому что по десятке жезлов усталость, она большая, а может быть и огромная, когда уже даже и не хочется смотреть в прежнем направлении. Не случайно же человек уходит. А вот тот эквивалент, который мы получили, он явно нас, ну, как-то расстраивает, нам это не нравится, нам именно не хочется что-то продолжать. И, скорее всего, вы тут будете пересматривать свою занятость или по работе, или искать, может быть, и вторичный какой-то доход, или когда всерьез задумаетесь о карьере, но тут какой-то пересмотр вашей деятельности точно будет. И я могу предположить, что для кого-то банально происходит, когда даже дома находясь, да, вот эта усталость, она вас заставляет как и отдохнуть или уделить себе внимание. И, может быть, вам придется на какой-то период времени даже продумывать шаги, когда сделать своих домочадцев более самостоятельными, даже на банальном бытовом уровне. Ну, может быть, и дети даже, которые подросшие, а мы по привычке все время за них что-то делаем, выполняем. Ну, правильно, нам кажется, пока там это вот будет ковыряться, что-то пытаться делать, я сейчас тут за 2 минуты сделаю, и будет все, вуаля, прекрасно, мне будет нравиться,
я буду спокойно или спокоен. Но здесь вот, видимо, обстоятельства вас вынуждают освободить свое пространство. Несколько делегировать свои задачи, полномочия именно тем, которые могут это сделать сами. Точно, посмотрите, это может касаться именно по десятке жезлов некоторых вопросов по части вашей семьи, ваших детей или, может быть, даже это отношения в паре. По десятке чаш это все-таки очень емкая карта на благополучие, очень добрая, выше по значению, чем девятка. Девятка уходит, пусть уходит, приходит десятка. Вот я вот это все говорила. Может быть, и стоит пожертвовать чем-то малым, потому что на кону какой-то, ну, более важный проект. Или есть какая-то возможность по колесу фортуны. Но я так могу предположить, у кого-то и, ну, знаете, какие-то сложности в отношениях по десятке жезлов тут тоже могут уйти, потому что больше взаимопонимания. И это в вопросах просто пары, пусть даже у вас нет семьи. Ну или еще какие-то вопросы, которые касаются вас, именно двоих. Да, вас двоих тут точно что-то касается и одновременно выбор по аркану влюбленные. Хотя в этой колоде, мои дорогие, здесь все-таки у нас конкретно влюбленные проходят, любовь. Но может быть вот эта притирка характеров. Или когда мы прежде не соглашались, вот для людей семейных, или для тех, кто в паре. Может быть, вы встречаетесь, были какие-то неувязки, были моменты, когда вы не понимали друг друга. Вот, видимо, здесь это сепарация. Карта говорит всегда, сепарация только иллюзия, ну или разделение, отмежевание друг от друга. Так вот, мы ищем как раз точки взаимодействия. И, надо сказать, два разных человека соединяются. Это всегда сделать сложно. Это только на какой-то период, когда объединяют же, правда, приятные эмоции. Так вот в этом мы тут, конечно, единодушно согласны. Но когда речь доходит до принципиальных взглядов на жизнь, на наших позиций, ну тогда начинаются некоторые притирки. И здесь вот, видимо, правильно про взаимодействовать, ведь это диалоговая в первую очередь карта. Поэтому вы тут можете как и помириться, так и договориться. И вообще дипломатия вам помогает. Смотрите, еще один старший аркан. Тут как по справедливости. Тут как, знаете, как не просто по велению души, все же аркан влюбленные, но и как прописан в небесных скрижалях какой-то союз. Все-таки аркан справедливость. Конечно, тут у каждого по-своему. И я могу допустить по аркану справедливость. Иногда у нас вплоть до судов проходит. И опять же, хоть и смотрят меня один знак зодиака, но вы все абсолютно разные люди. И когда аркан справедливости выпадает, это у кого-то могут быть и вопросы бракоразводного процесса, или раздела имущества, или какие-то еще согласования. То есть, если в тех союзах, где уже произошел какой-то разрыв или полное недопонимание, я могу допустить, что какая-то тема вашей жизни до конца, если не решена, то вам могут вернуть как высшие силы на доработку. Ведь аркан справедливости – это всегда причина и следствие. Ну, а для тех, у кого были какие-то, ну, такие шероховатости в отношениях, но вы вместе, вы здесь можете помириться. Вы в конечном итоге, как вы хотите, мои дорогие. Да, у вас вверху солнце и колесо фортуны. Фортуна на вашей стороне. По солнцу, конечно, это у нас, кстати, выбор правильного направления карта. И то, что вы выберете, может быть, с 10 по 20 августа, будет означать ваша деятельность, ваша активность и конкретно направление, как минимум до конца 2025 года, а то и больше, 8 месяцев. Конкретная дистанция идет по этой карте. Ну, еще Солнце – это карта нашего эго. А с эго понятно, оно нам говорит, делай так и больше никак, или пусть соглашаются, или пусть все идут лесом, вот где-то так, в таких энергиях. Но две карты вам о дипломатии, о балансе. Как на выборе мы можем стоять по аркану влюбленной, так и конкретно вот этот баланс весы нам демонстрирует аркан справедливость. Все должно быть справедливо. Кстати, вы могли думать, что по отношению к вам какое-то действие было несправедливо. Тогда смотрите, мои дорогие львы,
Видимо, в эту декаду вы будете видеть, откуда ноги растут у этой проблемы. Тут действительно для вас что-то прояснится. Не случайно. Двойка, да, двойственные такие карты старших арканов. И у нас ведь началось с того, что по двойке пентаклей, я уже это говорила, вот такой знак судьбы подтверждает. Третий знак судьбы. Ну вот смотрите, мы можем начать ковыряться в самих себе. И тут мы такого надумаем, чего и в помине нет. Карта искаженного восприятия, восьмерка мечей, и девушка нам показана, которая в зеркале видит совсем не ту обстановку, в которой она находится. Лучше и не скажешь. Не устраивайте глубокую философию. Эта карта может говорить о том, что мы себя сами ограничиваем. Ограничиваем, может быть, потому что мы хотим вот как по солнцу, да, я сказала, или так, или никак. Или когда какие-то надуманные страхи. Может быть, мы и боимся сделать первый шаг по этой карте, потому что прежде была какая-то серия неудач. Но вот все равно, мои дорогие, идти вперед придется, нам уже об этом сказали. Поэтому искусство мелких шагов. Но как будто из этого невидимого забора или зоны отчуждения для кого-то. Это вот знак, буквально знак судьбы. Нужно выходить. Пора как будто. Давайте я достану еще одну карту. Тут пока пора уже какие-то новые сеять возможности или рассматривать для себя новые варианты. По семерке пентаклей добрые дела наспех не делаются. И нам придется ухаживать. Ухаживать за любимым проектом. Или, может быть, за отношениями участвовать в этом. Ведь мы садим один пентакль, и прежде чем эти корешки разрастутся, вот нам семерка пентаклей так показано, прежде чем мы вырастим какое-то денежное дерево, ну, сразу это не произойдет. Поэтому настойчивость, вот об этом карта говорит в некоторых вопросах. Или терпение где-то. Потому что пентакли все равно упадут к вашим ногам. Но это не произойдет быстро. Вы делаете словно какие-то первые шаги. Поэтому карта и говорит, тут все идет как надо. И если у тебя что-то задерживается, вот мы можем и так протрактовать эти две карты, то ты себе вот этих страхов или надуманного какого-то негатива не добавляй. Тут все равно все придет в свое время. Но явно позитивные эмоции тебе помогают. Совет. Ну точно, позитивные эмоции помогают. Вы знаете, в чем может быть сложность? Вам придется какие-то свои жизненные позиции как передумать. Вы уже вроде с чем-то определились, или вы уже для вас что-то устоявшееся и понятное. Придется пересматривать. И это всегда сделать очень сложно. Нам как будто нужно действительно, вот если даже аркан Солнца, выбора правильного направления. А нам говорят, тут изменять придется направление. И уходит девятка чаш. Вот все то, что я говорила. Может быть легким на подъем совершенно необходимо, чтобы не упустить вот эту возможность. Девушка, которая нам показана, ведь по четверке кубков ничего не происходит. Это карта апатии. И вот внизу у нас восьмерка мечей, когда мы где-то через апатию начнем в себе ковыряться, сомневаться, какую-то философию себе ненужную устроим и упустим, мои дорогие, момент, когда нам судьба, словно на ладони, подают какую-то возможность. Мы можем сожалеть о девятке, как будто чаш, да, о какой-то стабильности, о неком базисе. А в это время вот эти волшебные перемены ведут к чему-то большему, к большей ясности, к большему взаимопониманию. И вот к этому денежному дереву, да, которое нам еще придется словно вырастить. Но оно того стоит, потому что это совершенно другое качество жизни. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые львы. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за ваши волшебные комментарии добрые. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.